Всем привет, снова Даша, и сегодня будет играть такую смешную игрушку, и мы сейчас узнаем, что за игра. Так. Вот эта игра. Сейчас мы тут берем рекламу. Вот игра. Быстрее! No. Так, мамочка недовольна. Сейчас сделаем заново. Давай быстрее. Давай! Время заканчивается. No! Блин. Ай, так. Быстрее давай. Ладно, я не буду. Пускай, мне все равно. Вытащить кишки, что? Ой. Ладно, сейчас мы тут все вытащим. Оп! Там больше нет ничего. То найс. Давай. Ну же! Время заканчивается. Ну ничего страшного. Мне просто с этим редко получается. Так, это... Давай! Оп. Да. Ай. Так. Какая-то что уж больная, большая эта курица. Надо, главное, сейчас успеть. Оп. Да. Ладно. Отрезаем голову, серьезно? Это вообще... Это настоящее убийство курицы. Настоящее. Я не разрезала. Да, я не разрезалась. Давай, режьте уже. Отлично. Ой, наконец-то рада. Оп. Оп. Фух. Что мы приготовили? Да блин! Да мне дорезать там.
Ладно. Континуум. Давай, клати. Что получается? Оп! А, я один раз получилось. Откуда нашей поварюхи появился мусор? Откуда? Надо его вытащить. Научка! Ладно. О! Новая мама. Отлично. Так, новое блюдо. Что это делается? А, та-та-та-та-та-та. Ну что, давай, быстрее. Быстрее. Ну ладно, пускай так. Ой, какая ты радая. Оп. Отлично. Сейчас. Давайте поиграем в Викс. Не, харе уже сегодня, да, хватит. Что ж, всем пока. Надеюсь, вам было, как я играла в эту игру. Все.